Bonjour, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on se retrouve pour la leçon numéro 12. Avant de commencer, je tiens à remercier toutes celles et tous ceux qui se sont abonnés à ma chaîne, qui m'ont encouragé pendant ces 2 mois de travail très intense. En 2 mois, j'ai fait 12 vidéos. C'est beaucoup. Aujourd'hui, par cette 12e leçon, je clôture la session d'été, mais on se reverra en septembre, bien sûr, pour plus de leçons vidéo. Les choses ne font que commencer. Maintenant, revenons au cours. Aujourd'hui, nous allons lire et traduire un extrait du roman 20 000 lieues sous les mers de Jules Verne. L'extrait que j'ai choisi se trouve tout à la fin du roman, dans le chapitre 23, conclusion. Pour ce texte, on procède comme d'habitude. D'abord, on va le lire, ensuite, on va le traduire ensemble et je vous proposerai du vocabulaire à noter. Tout comme on l'a fait pour les chansons et la poésie. Vous connaissez déjà le schéma. Aujourd'hui, je vais regarder l'écran de l'ordinateur plus que la caméra. Et je m'en excuse dès le début. Mais bon, mettez-vous à ma place, je ne peux pas non plus apprendre tout ça par cœur. Bien, c'est parti, on commence. C'est donc là, au milieu de ces braves gens qui nous ont recueillis, que je revois le récit de ces aventures. Il est exact. Pas un fait n'a été omis, pas un détail n'a été exagéré. C'est la narration fidèle de cette invraisemblable expédition sous un élément inaccessible à l'homme, et dont le progrès rendra les routes libres un jour. Итак, здесь, среди этих славных людей, которые нас приютили, я пересматриваю рассказ об этих приключениях. Он точен. Ни один факт не был опущен, и ни одна деталь не была преувеличена. Это подлинное повествование об этой невероятной экспедиции в стихии, недоступной для человека, в стихии, дороги которой однажды станут свободными благодаря прогрессу. Vous pouvez noter l'adjectif brave. Brave после существительного означает смелый, но brave до существительного означает славный. В данном случае brave gens – славные люди. Que je revois. Revoir – это значит пересматривать, вновь просматривать, перечитывать, повторно разбирать. Le récit – рассказ. Pas un fait n'a été omis. Omettre quelque chose – это опустить, пропустить что-то. Exagérer – преувеличить. La narration fidèle – значит подлинное повествование. Fidèle – значит верный. Но в отношении текста вряд ли мы можем сказать верный, мы переведем как подлинное повествование. Invraisemblable. Vrai – это правдивый. Sembler – это казаться. То есть invraisemblable – не кажущийся правдивым. Переводим как маловероятный, неправдоподобный. Élément здесь в значении не элемент, а стихия. Les 4 éléments sont l'eau, la terre, le feu, l'air. 4 стихии у нас: вода, земля, огонь, воздух. То есть здесь речь о воде. Стихия недоступная для человека. И дальше придаточное предложение через don, то есть родительный падеж. Стихия, дороги которой однажды станут свободными благодаря прогрессу. Если переводить дословно, то в стихии, дороги которой прогресс однажды сделает свободными. Но мне кажется, что первый вариант как-то гармоничнее звучит. Дороги которой однажды станут свободными благодаря прогрессу. Bien, on continue. Me croira-t-on? Je ne sais. Peu importe après tout. Ce que je puis affirmer maintenant, c'est mon droit de parler de ces mers sous lesquelles, en moins de 10 mois, j'ai franchi 20 000 lieues. De ce tour du monde au sous-marin qui m'a révélé tant de merveilles à travers le Pacifique, l'océan Indien, la mer Rouge, la Méditerranée, l'Atlantique, les mers australes et boréales. Поверят ли мне, я не знаю, но в конце концов не важно. То, что я точно могу утверждать сейчас, так это мое право поведать об этих морях, в которых менее чем за 10 месяцев я преодолел 20 000 лье. Об этом кругосветном путешествии под водой, которое открыло для меня столько чудес в Тихом океане, в Индийском, в Красном море, в Средиземноморье, в Атлантике, в морях южных и северных. Vous pouvez noter affirmer. Affirmer, значит утверждать.
Je puis это как je peux, но более такой высокий, устаревший вариант. Mon droit de parler de ces mers, то есть мое право рассказать об этих морях. J'ai franchi 20 000 lieues. Да? Franchir, преодолеть, перейти, пересечь. В данном случае я преодолел 20 тысяч лье. Le tour du monde – это кругосветка, кругосветное путешествие. Tour du monde sous-marin – соответственно, подводное кругосветное путешествие. Révéler – это открывать, раскрывать, вскрывать. Révélation – это открытие, озарение. À travers – через, сквозь. То есть и в Тихом океане, и в Атлантике, и в Средиземноморье. Les mers australes et boréales. Austral et boréal – южные и северные. Соответственно, les mers australes et boréales – южные и северные моря. Mais qu'est devenu le Nautilus? A-t-il résisté aux étreintes du maelstrom? Le capitaine Nemo vit-il encore? Poursuit-il sous l'océan ses effrayantes représailles? Ou s'est-il arrêté devant cette dernière hécatombe? Les flots apporteront-ils un jour ce manuscrit qui renferme toute l'histoire de sa vie? Saurai-je enfin le nom de cet homme? Le vaisseau disparu nous dira-t-il par sa nationalité la nationalité du capitaine Nemo? Но что же стало с Наутилусом? Выдержал ли он объятия Мальстрима, тиски Мальстрима? Капитан Немо, жив ли он еще? Продолжает ли он в океане вершить свое ужасное возмездие? Или он остановился после этой последней бойни? Волны принесут ли они однажды рукопись, заключающую в себе всю историю его жизни? И узнаю ли я когда-нибудь имя этого человека? Исчезнувший корабль своей национальностью поведает ли нам о национальности капитана Немо? Résister à quelque chose – сопротивляться чему-либо, выдерживать что-либо. Étreinte – объятие. Но здесь объятие Мальстрима, так себе объятие, поэтому переводим тиски Мальстрима. Effrayant – ужасающий, устрашающий. Représailles – это как если бы слово «месть» было бы во множественном числе. То есть возмездия, карания, репрессии, мести. То есть продолжает ли он свои ужасные акты возмездия, продолжает ли он ужасное свое возмездие в океане? Или он остановился после этой последней бойни? Une hécatombe, c'est comme un massacre ou un carnage. То есть это кровопролитие, бойня, резня, но именно массовое кровопролитие. Les flots, волны, это у нас уже раньше было. Manuscrit, это рукопись. Bon, le vaisseau, la nationalité, le reste n'est pas difficile. Je l'espère. J'espère également que son puissant appareil a vaincu la mer dans son gouffre le plus terrible et que le Nautilus a survécu là où tant de navires ont péri. S'il en est ainsi, si le capitaine Nemo habite toujours cet océan, sa patrie d'adoption, puisse la haine s'apaiser dans ce cœur farouche, que la contemplation de tant de merveilles éteigne en lui l'esprit de vengeance, que le justicier s'efface, que le savant continue la paisible exploration des mers. Si sa destinée est étrange, elle est sublime aussi. Ne l'ai-je pas compris par moi-même? N'ai-je pas vécu 10 mois de cette existence extra-naturelle? Aussi, à cette demande posée il y a 6 000 ans par l'Ecclésiaste, qui a jamais pu sonder les profondeurs de l'abîme? 2 hommes, entre tous les hommes, ont le droit de répondre maintenant. Le capitaine Немо и moi. Я на это надеюсь. То есть речь до этого шла, что узнаем ли мы когда-нибудь национальность капитана Немо. Я на это надеюсь. Я также надеюсь, что его мощнейшее устройство победило над морем в самой ужасной его пропасти. Я надеюсь, что Наутилус выжил там, где погибло столько кораблей. И если это так, если капитан Немо по-прежнему живет в океане, в своей приемной родине, пусть ненависть уляжется в этом диком сердце. Пусть созерцание стольких чудес погасит в нем дух мести, жажду мести. Пусть каратель исчезнет, а исследователь, ученый продолжает мирное исследование морей.
И если его судьба странная, то она и великолепная тоже. Разве сам я этого не понял? Разве сам я не прожил 10 месяцев этого сверхъестественного существования? Итак, на вопрос, заданный 6000 лет назад в книге Экклезиаста, кто мог хоть раз исследовать самую глубину пучины? Отныне 2 человека из всех людей могут ответить. Это капитан Немо и я. Ok, bien. En ce qui concerne le vocabulaire, appareil, да, аппарат, приспособление, устройство. Есть un appareil photo, да, фотоаппарат. То есть любое техническое какое-то приспособление. Широкое понятие appareil. Survivre, выжить. Да, périr, наоборот, погибнуть. Tant de navires ont péri, столько кораблей погибло. La patrie d'adoption, sa patrie d'adoption. Вот интересно, да? L'adoption – это усыновление или удочерение, а patrie – это родина. Это по определению что-то врожденное. La patrie d'adoption – это приемная родина. Классное сочетание. La patrie d'adoption. La patrie d'adoption, où est-elle? Дальше, puisse la haine s'apaiser dans ce cœur farouche. Предложение через субжунктив переводим в данном случае как «пусть, да будет так». Да пусть же ненависть уляжется, пусть ненависть успокоится в его диком сердце. Farouche – это вот не дикий, как sauvage, это дикий в плане нелюдимый. Un enfant farouche, un chien farouche, un cœur farouche, un esprit farouche, etc. Contemplation – созерцание. Éteindre, погасить. Éteindre la lumière, погасить свет. В данном случае éteindre l'esprit de vengeance. Que la contemplation de tant de merveilles éteigne, опять же в subjonctif, éteigne en lui l'esprit de vengeance. Пусть созерцание чудес погасит в нем жажду мести. Le justicier. La justice – это правосудие, но у нас нету существительного правосудец или правосудитель. Я перевела le justicier как каратель. То есть пусть каратель исчезнет, а ученый продолжает мирное исследование морей. Paisible значит мирный. Sa destinée, его судьба. Да? La destinée – это как le destin, но немножечко с оттенком судьба как участь, судьба как предназначение, доля. Да? То есть если его участь странная, то она настолько же и восхитительна. Sublime, восхитительный, великолепный. Ne l'ai-je pas compris par moi-même? Разве сам я это на себе, вот par moi-même, да? На себе я это разве не ощутил? Existence extra-naturelle. Naturel естественный, extra-naturel, то есть внеестественный. Переводим как сверхъестественный. Qui a jamais pu sonder les profondeurs de l'abîme. Здесь jamais не в значении никогда, а в значении когда-либо. Как в английском ever и never. Кто когда-либо смог исследовать глубину пучины, самую глубину пучины. Sonder – это зондировать, исследовать, измерять. Pour aujourd'hui, c'est tout. Notre session d'été est clôturée et terminée. Mes chers abonnés, je vous aime, vous êtes génial. On se retrouve en septembre pour plus de vidéos. En attendant, je vous souhaite une excellente journée et je vous dis à bientôt. À bientôt!